9 марта, да? 9 марта выкатили. Открыли сезон, можно сказать. Но я еще не на своем джиксере, я на Вова на Хонде. Джиксер намного лучше. Поэтому Вован купил джиксер. Вон он на джиксере едет. А не, вот, право, прими, да, вот, нормально. Вот он купил себе новый джиксер. Водители более-менее привыкли, потому что очень много мопедистов в городе. Сейчас направо же? Вован, не доверяй так асфальту. Ого. Вот меня вот этот равчик не хочет пропускать. А траверсе пропустил, ему Рахмет скажем.